Прийшов час по-іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу поріна Проплан. годує і водночас захищає. Вітаю вас! На п'ятому каналі. Ви дивитесь програму Зооакадемія. Мене звати Дмитро Бережний. Унікальність нашої програми в тому, що вона створена на основі реальних випадків із ветеринарної практики. А усі наші чотириладні герої мають справжні проблеми: Дмитро Бережний кандидат ветеринарних наук, доцент анатомії, член правління Української асоціації ветеринарних лікарів дрібних тварин. Практикуючий хірург, винахідник, автор понад 60 наукових статей, 6 науково-методичних розробок, володар нагороди визнання року. У 2012 році номінант на відзнаку Золотий скальпель України. Проходив стажування у клініці Корнельського університету, штат Нью-Йорк. США Досвід ветеринарної практики більше 20 років. Собаки маленьких порід, ну, наприклад, Йоркширські тер'єри надзвичайно доброзичливі та привітні особи. От, наприклад, у мене є один пацієнт, який так радіє гостям, що часто не стримується і залишає калюжі по всій вітальні. І звичайно, це вже не просто вияв радості або занепокоєння, це проблема, і називається вона нетримання сечі. Нашего любимца зовут Брюлика. Порода его юрширский терьер. Возраст его где-то полтора годика. Он нам как бы лучик солнца в квартире, в доме в нашем. Возникла у нас проблемка. Мы заметили, что наш щенок при возбуждении стал не держать мочу. Где-то в 6 месяцев мы сделаем стерилизацию. Нам говорили, что как бы это могло изменить особо не изменилось. Мы приехали в клинику, нам посоветовали сразу сдать э, там, перечень необходимых анализов. Мы все это сразу же сделали. А сегодня доктор приедет к нам, и мы уже с большим нетерпением ждем э, все-таки причину и результаты того, наших анализов. Привет, привет! Сколько тут Да я так... Ой, да. Все как обычно. Все как обычно. Ну, на самом деле, я почему пришел вам? Пришли все результаты, они все очень утешительные. У него. Сюда. Сюда. Ой, Ой, тю -тю. Тю -тю. У него абсолютно все исследования, которые мы проводили, абсолютно все нормально то есть у нее нет воспаления в мочеводящих путях, но нет воспаления в мочеобразующих путях. У нее, ну, короче, все, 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 совсем все хорошо. Поэтому это, ну, не совсем э, болезнь приобретенная, скорее всего, это врожденная патология, связанная с нервной системой. Скажите, как вообще, с чего все началось и историю? Как давно это у него происходит? В принципе, с того момента, как мы его купили, во а сколько вы его... mm. Очень неравно ну, рано, два, месяца. Рано. два месяца. Два месяца. Даже не будем. Может, до двух месяцев. Из двух месяцев С вот он при... Сразу было. Да, при возбуждении у него что -то... Ну, мы это уже дома заметили. Ну, думали, может, просто что еще маленький, знаете, как бы, свои там. Ну, как у деток. Да, как у деток. С у нас там пройдет все. А вот с возрастом, оно изменяется, то есть меньше, больше. Нету такого, что сейчас больше... Его даже кастрировали, да? Да, да. Мы его, мы не, нам говорили, не... что возможно что-то изменится. он будет меньше. то же самое осталось. Ничего не поменялось. Не, поменялось. Что он ходит правильно, не метит территорию после того, как да, кастрировать. То, то, то есть надо, ходит надо. он ходит на место, куда надо. Проблема недержания мочи. Бывает в результате нескольких факторов. Она бывает истинная, когда действительно э, причиной является слабость сфинктера мочевого пузыря. Она бывает в результате э, воспалительной реакции мочевого пузыря или э, сфинктера мочевого пузыря. Она бывает неврологическая или стрессовая, когда организм животного именно вот так реагирует на какой-то стресс. Далее онкологические заболевания. Ну и, естественно, по слабость неврологическая. Ну чаще это физиологическая старость. В подавляющем большинстве случаев на самом деле вот этот симптом или эту проблему можно решить. Нельзя решить только, ну, действительно, когда это неврологического характера. Но если это воспаление, то ну Нужно вылечить просто воспаление э, в мочевыводящих путях, и все закончится. Если это на самом деле не недержание, а желание собачки пометить территорию в своей квартире, но ну, есть радикальный, но все же очень действенный метод. Кастрируйте животное, и оно перестанет метить. И, соответственно, вообще решается эта проблема. Если это в результате какого-то сопутствующего заболевания, которое вызывает полидипсию, полиурию, то есть много собачка пьет, ну и, соответственно, много писает, то, ну, поставьте диагноз, почему это происходит. Ну, например, это бывает при сахарном диабете, это при, бывает при заболеваниях матки, таких как пиометра. Есть несколько вариантов развития жизни этой собаки. Первое. Так как это йоркширский терьер, Скорее всего, это связано с ну, несостоятельностью нервной системы. Центр э, мочеиспускания, э, вообще контроля за работой мочевого пузыря и свинтера мочевого пузыря находится в двух местах. Первый, ну это понятно, головный мозг, который в принципе руководит всем. Да? И второй центр находится в районе э, поясницы, там где поясничное увеличение спинного мозга. Соответственно, если это нуж ну, совсем вам будет не в моготу, мы, наверное, отправим его на МРТ, посмотрим, где, в каком отделе есть проблемы. Дальнейшее развитие этого, этой патологии может быть совершенно в разные стороны. То есть это может быть на этом же уровне останется, это, эта, патология может усиливаться, эта патология может уменьшаться естественным путем. Если это будет усиливаться, подойдете, будем дальше обследовать, поставим ну, уже неврологический какой-то диагноз и, соответственно, будем принимать решение. Доктор нас побывал и по результатам наших анализов нам сообщил, что в принципе для собачки это не угрожает ни жизни, ни будущем. Но если нам будет это вмешать, как бы мы можем подъехать к нему, сделать еще некоторые анализы и сделать МРТ. Но мы подумаем, в любом случае, наверное, так и сделаем. Часто у наших улюбленців собак з'являються утворення, схожі на бородавки. У медицині таке захворювання має назву вірусний папіломатоз. Це інфекційна хвороба. Досить часто папіломи зникають самі по собі, але все-таки я рекомендую лікувати це захворювання, щоб уникнути. серьезных наследков. У меня собачка, его зовут арбитром Роман Мы дома зовем его просто Бит. Ему год и десять. Это итальянский конкурса. Вот пришли мы с такой проблемой. У нас год назад у него была папиллома. И мы оперативно удаляли ее. И сейчас у нас появилась в том же месте у нас все хорошо, но на подбородке появилась опять вроде как папиллома. Рассказывайте. У нас на подбородке здесь появилось новообразование, Похоже на то, что у нас было, когда вы нам удаляли в прошлом назад. году. Да. Год назад. Да. Насколько помню, это было где-то вот в районе задней конечности. Э, да? Вот тут Назава, это же. было. Все мы удалили, в этом месте все хорошо. Все отлично. Зажило тогда. Быстро, не было очень, все хорошо, без проблем. Все... да. Хорошо. Э -э давайте посмотрим, что у вас тут на подбородке. Ой, умничка. Он меня не съест? Нет, он, он, он добрый. Он добрый, но он, он большой. Он добрый, просто большой. Хорошо, хорошо, я вижу. ел, потерпи, потерпи. Значит, ну действительно похоже на какое-то образование, но формирующееся. Сказать, что это там папиллома или, если как вы говорите, новое образование, я не могу. Я сейчас возьму стеклышко, сделаю мазок отпечаток, посмотрю, какие там клеточки в этой вот в этой области находятся. Вот. Вот. И соответственно, если это действительно какое-то новое Тихо. образование, Тихо. Вот, то ну, придется все-таки ну, еще раз перейти, так как маленькая. Это не операция, это просто вы э, или ми или может быть э, жидким азотом, просто приживем и будет У -у -у. все хорошо. Есть заболевания, при помощи которых можно даже определить возраст животных. Например, в ротовой полости собак иногда возникает э, папилломы. Это доброкачественные опухоли, которые покрывают слизистую оболочку ротовой полости, границу между слизистой и кожей. Так вот, вот это заболевание, оно относится к э, животному, у которого, ну, не более двух лет. То есть у старых животных это вообще не может быть. Связано это с проникновением э, в трещины слизистой оболочки Вируса заболевание появляется у животных, у которых в результате каких-либо других заболеваний снижается иммунитет, особенно кожные кожные факторы иммунитета. И плюс обязательно должен быть контакт животного с носителем либо с животным, у которого сейчас в данный момент есть такое заболевание. Если в ротовой полости вы заметили какие-то ну что-то вам не понравилось, да, где-то кровотечение, где-то какой-то бугорочек, подойдите к своему ветеринарному доктору. Если это э, действительно папилломы, лечение на, на самом деле несложное, и док, любой доктор в нашей стране совершенно легко справится с этой патологией, и, э, ну, лишь бы это было все вовремя и не задавнено, потому что зачастую, если очень долго не обращают на это внимание, то эти папилломы рас, раз, разрастаются до такой степени, что даже начинают расти э, в более глубоких участках э, дыхательной системы. Ой, ты дождался меня? молодец, молодец. Значит, у нас на самом деле я заметил там с двух сторон, поэтому мы с двух сторон возьмем мазочки угу. и посмотрим. Хорошо? Хорошо. Ох ты. Ой, да, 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 все. Скажи, самое большое в жизни несчастье это доктора, правда? А вот так, а вот так, да, да, твое, твое, твое. Значит, я отнесу лабораторию. Результат будет, к сожалению, но не в течение там, 50 минут. Это достаточно сложный анализ, поэтому смотрят его ну, очень серьезно. Пока я бы рекомендовал просто взять какой-то антисептический раствор, банальный процелин, хлоргексидин и так дальше, и ну, 2-3-5 раз в день э, просто споласкивать это, этот э, ну, участок. Дмитрий Викторович нас посмотрел, взял мазочки. Пока порекомендовал делать э, компрессы хлорогексидином протирать постоянно, особенно после еды. Но будем ждать анализов. Если вы смотрите эту программу, Однозначно ви любите домашніх тварин. Проте, якщо ви досі не маєте чотирилапого друга, наша наступна рубрика Історія породи саме для вас. Кавівчарка Малінуана призвисько Фея. Це про неї так тепло розповідає її власниця Лідія. Фея весела, грайлива, але водночас дисциплінована та слухняна. Команду до мене вона виконує не вагаючись. Навіть побігши за м'ячиком, цей собака розвернеться у стрибку і вже за мить. сидит и мобильный господаря. Им достаточно показать один раз, они тут же повторяют. Единственное, тут получается, что у дрессировщика такая может быть проблема. Стоит научить неправильно, она будет делать так. Их можно научить танцевать вальс, прыгать через ноги. Все що угодно, все що хазяїн хоче. Порода бельгійська вівчарка своїм народженням завдячує бельгійському ветеринару Адольфу Риюлю. Наприкінці 18 століття він зажадав вивести національну собаку вівчара, схрестивши породи мастив та дерхаунд. На світ з'явилися чотири різні за забарвленням та довжиною шерсті типи собак. Тільки наприкінці 19 століття їх розділили на окремі породи. Грюндаль. Кенуа, Тюрверен та бодай не найпопулярніша малінуа, яку назвали на честь невеликого бельгійського містечка Малин. Песики цієї породи проявили себе відмінними мисливцями, вівчарами та охоронцями. А в себе на батьківщині вони ще і старанні поліцейські собаки. Панімається, ну от сполу слова, сполузляна вибирає себе, якщо одного хазяїна. Да? То вона хазяїну починяється цілікову повністю. Вона вибирає сама. Не хазяїн її вибирає, а вона вибирає хазяїна. Ну і от вона предана до від кончика носа до кончика хвоста. Ці тваринки усім своїм собачим серцем люблять свою родину та усіх її членів. Проте і до чужих, будь-то людина чи інший чотирилапий, агресії не виявляють. Втім, ставляться із настороженістю. Бельгійські вівчарки Малінуа володарі гострого розуму. Їхні володарі кажуть, що ці песики із будь-якої ситуації знайдуть раціональний вихід. Думаюча собака, аналізуюча ситуацію, Вона зумна не попріот, який отакусай. Вона становиться, подумає, звісить обстановку. Розкаже там дуже розчитує тракторію свого дві Дуже цікаві собаки. Очі в Україні малінуа із року в рік набуває популярності за свої по-справжньому унікальні робочі якості. Ось цей представник малінуа – семимісячний красень Айрон, який вимагає порода, гіперактивний, але керований хлопець. Тим його характер ще тільки буде формуватися. Не забувайте, бельгійська вівчарка Малінуа домінанти. И корректное выхование на этом этапе допоможе вырастить слухняного и виданого друга. Хозяину в этот момент нужно лояльно подходить к этому делу и, как бы, немножко жестче с ним. пожестче. Не сюсюкается, тю-тю-тю, а пожестче. Все не понимает. Вот этот Ирончик, он такой красавец. Да, да, да. да. Он такой красавець, И, в общем, вот, А потім он, все, он, он преданный будет своїм родителям. Да? Рончик? Руша хороший бельгійські вівчарки малінуа міцні, гармонійно складені. Та невибагливі завдяки шикарному підчорстку, звикли до сезонних погодних змін, особливих зусиль по піклуванню за своїм зовнішнім виглядом від господаря не потребують, от тільки вимагають його уваги та терплячості до виховання своєї собачої особистості. Найактуальніші питання щодо здоров'я, харчування та виховання ваших чотирилапих улюбленців вже в наступній програмі. З вами був Дмитро Бережний. Побачимося вже за тиждень. Шов час по іншому поглянути на харчування вашого улюбленця. Спонсор показу Пурина Проплан. план годує і водночас захищає.